Пап, здравствуйте, меня зовут Хаповицкий Константин. Я вам прочитаю стихотворение «Папа пчеловод». Папа супер пчеловод, мед качает каждый год. Спит и видит он во сне, как собрать ко меду мне, чтоб на север отвезти, много денег наглядти. Ну а мамочка моя ломается с утра, чтобы рой не улетел, на леднину бы не сел. Кто за роем побежит, он же мигом улетит. Папы снова нет на месте, справились быстрее бы вместе. Ну а мамочке бежать и одной раи гонять. Ну а папа мед продал, да железок понабрал. Можно хлебом не кормить, дай железок покрутить. Папа супер пчеловод, мед качает каждый год. Ну а все-таки ему было бы скучно одному.